Вчера говорили много о седьмом километре. В общем-то, я так понимаю, что группа была и на седьмом километре. И надо... сегодня поехал. И туда, сегодня, да. да, надо, сегодня да так все-таки, скажите, на ваш взгляд, можно ли там достичь какого-то компромисса между вот этой группой, связанной с мылкой и всеми остальными? В общем-то, какие-то правила игры? Чисто поведение мне вчера не понравилось. Очень хуже. некорректно, мягко говоря. Такое было впечатление, знаете, есть два, два, два момента диалога. Желание получить результат и желание показать, что ты в процессе. Вот сам процесс я не люблю, я люблю результат. Каким образом я я буду 10 раз договариваться, я буду 10 раз садиться, я буду показывать аргументы, но лишь бы для того, чтобы выйти, поорать и уйти, вот это меня не устраивает. Мне не понравилось вчера ни поведение ни в этом отношении профсоюза, ни никого. Потому что профсоюз должен защищать людей, а не возбуждать. Ну, возбудили, повешли ее, а удовольствия никакого. Поэтому для меня, я абсолютно уверена, глупо сделал седьмой километр. Он дает возможность тогда вот на этом всем спекулировать. Есть норма, если вы собираетесь делать реконструкцию, вы должны нормально устроить тех людей, которые вы там передвигаете. Они вас кормят. Мужики, что вы делаете? Ну, я понимаю, небольшие деньги. А курочка по зернышку, да? Что ж вы кидаете? Понимаю, что вы вызываете эти проблему для губернатора, для мэра. Потом еще начнут перекрывать трассу для президента. Все равно по голове получите. Ну, сколько уже раз к одному и тому же возвращаться? Вы хотите на маленьких, где вы получали по 2000, тысячи, получить сегодня 60 тысяч? Но мы вас понимаем. Только, ребята, что ваше желание стать богатыми должно быть головной болью политики. Поэтому пока их не приведут в сознание власти, что, ребята, есть норма такая, ну выполняйте. Что ну, вы нам свою головную? У вас не знаете, куда деньги уже засовывать, а вы нам головную боль повесили. У него стоит 60 тысяч человек, бывший мен. Я его уже знаю его последние 4 года. Он что, не понимает, чем это закончится? Я считаю, что и губернатор, и по седьмому километру тоже очень жестко на это проверить. Зачем губернатору нужно, чтобы Клюев, президент говорили о том, что с ума вошли в Одессе, что это людей стреляют, что это, что это нельзя решить местным? Это глупость. Это не было желания. Поэтому вот сейчас опять утром туда поехал Лукьянов, он говорит, я обещал, что я приеду. Я приеду, еще раз буду говорить, я говорю, ну давай, давай, ты просто первый раз окунулся. Посчитай, я, не может одна группа быть только раздражителем. Если не получается результат, значит это просто, ну какие-то другие. Целей. Я этих целей очень много видел. Сегодня, пожалуйста, нанимайте. Когда вот помните, я провела постанову в 2009 году о рентабельности для того, чтобы когда начали быстро повышать на, на всех рынках арендную плату. Так как вы думаете, кто э, приехал директора рынков Одессы вместе с этим директором привезли людей тех же, кто стоит на рынке, ради которых я провела эту постанову, чтобы вы не повышали арендную плату. Они приехали тогда вы кричали хуже э, на кладбище, хуже то, чтобы... Ну, ну, а потом они жалуются почему-то.